Здравствуйте, ребята! Я рада видеть вас в нашей мастерской. Сегодня мы с вами сделаем вот такого крабика. Для этого нам понадобится картон, цветная бумага, белая бумага и клей. Для начала нам нужно сделать туловище нашего крабика. Для этого я беру цветную бумагу в форме круга, намазываю клеем и приклеиваю на середину. И придавливаю, чтобы все приклеилось. Далее нам нужно взять заготовки бумаги оранжевого цвета. Это будут у нас ножки. Мы складываем круг пополам. Смазываем одну часть клеем. И приклеиваем с одной стороны. Так мы повторяем с остальными кругами. Делаем все очень аккуратно, придавливаем, чтобы все приклеилось. Теперь повторяем с другой стороны. Намазываем клеем. И придавливаем. И последнюю. Далее нам нужно сделать клешни для нашего краба. Мы возьмем заготовку оранжевой бумаги, намазываем клеем и приклеиваем. Берем другую. Намазываем и приклеиваем. Далее нам нужны круги побольше. Мы их также сворачиваем пополам. Наносим клей на одну сторону. И приклеиваем. Берем другой. Намазываем клей. И приклеиваем. Далее нужно сделать вторую клешню. Берем круг, сворачиваем пополам, намазываем клеем и приклеиваем. И последний. Сворачиваем пополам и приклеиваем. Нашему крабику не хватает глаз. Для этого мы берем круг оранжевой бумаги, намазываем клеем и приклеиваем сверху нашей головы. И второй. Хорошенько придавливаем, чтобы у нас приклеилось. Далее мы берем круги белой бумаги, намазываем с одной стороны и приклеиваем. То же самое проделываем со вторым глазом. Наши глазки почти готовы, но нам осталось сделать зрачок. Для этого я беру бумагу черного цвета, намазываю клеем и приклеиваю наш зрачок. Со вторым глазом проделываем то же самое. Теперь нашему крабику нужно сделать ротик. Для этого я беру бумагу красного цвета, сворачиваю пополам, намазываю клеем одну сторону и приклеиваю. Фон нашего крабика я предлагаю сделать из пузыриков. Для этого мне нужна бумага белого цвета. Наношу клей и приклеиваю. Беру другой. Вы можете это делать в хаотичном порядке. Наш крабик готов.
Я уверена, что у вас получится еще лучше. Я с вами прощаюсь. До новых встреч!